Итак, снова всем здрасте. Ну вот, борьба с крышкой вроде бы успешно закончилась. Не отворачивается, на втулочках нормально сидит. Сегодня хочу рассказать немножко о тяге хитрой, которая у нас идет с центробежного регулятора. Об этом я нигде не слышал, ни в одном видео по настройке. Как бы у нас сопротивление центробежного регулятора должно как бы с карбюратором общаться. Так вот, есть такая небольшая фишка. Если обратите внимание, вот эта вот пружинка, вот у меня на этом отверстии стоит. Почему здесь? С завода она шла вот здесь. Также ее можно переставлять сюда, сюда. Вот их сколько вот этих вот отверстий. Что нам это дает? Это нам дает, грубо говоря, мощность грубо говоря, подачу топлива в нужный момент. То есть ее можно как бы запозднить, можно опередить. Вот это вот положение на моем варианте, оно центральное. То есть как? Вот в этом, когда отверстие, это у нас на обычном мотоплуге, например, стоит. И как бы там особо этого и не почувствуешь. Единственное, когда на этом варианте чувствуешь, как будто мощности может быть не хватать. То есть это так проявляется. Мощности не хватать, обороты плавать начинают, когда на полный газ. Но еще на бензогенераторах такая же тема. Скажем, у вас бензогенератор на 7 киловатт, а при нагрузке, например, 3 киловатта, он у вас просто глохнет. Не хватает. И вроде говорят, вот ерунда, а не бензогенератор попал. Так вот, это место как раз вот за это дело и отвечает. Если вот на этом месте, это у нас самая малая мощность. Вот на этом, на первом отверстии, самая большая получается. Но и при самом большом варианте тоже нехорошо. То есть, если газ, скажем вот так, вот на первом, когда на первом отверстии, газ, как говорится, до отказу, обороты начинают аж плавать там в конце, и чувствуешь, как будто ему не хватает. Есть вариант в этом варианте. Тут опять резко обороты набирает и быстро угасает, как приходится газ сбрасывать. Так вот, в этом варианте у меня получается, как не газуй, у тебя все время идет плавное набирание оборотов, и дерганий вот этих нету. То есть разогнался, газ бросил, опять разогнался, не утыкается. Вот про это место вообще никто не говорит. То есть на мотоблоке-то, может быть, это и никак не сказывается. Но вот если вот типа мотоцикла брать, вот на мотоцикле-то как раз нам нужен тот момент, когда газуешь, и мотоцикл идет у тебя в разгон постоянно, а не приходится его газ сбрасывать и по новой газовать. Вот как-то так вот я случайно это дело заметил. И даже вот, скорее всего, по этой причине выбрасывают родной карбюратор, либо вообще вот эту кочергу выкидывают. А так получается нормально, в разгон идет как бы подача топлива в нужный момент, то есть мощность, именно нужно мощность поймать. Если вот в старые времена, может быть, кто знает, ну, кто с техникой мотоциклетной общался, на ходу крутил винт качества на карбюраторе. И вот он вроде идет, а в то же время не идет. Ну, винтиком накрутил, раз, поперло. Вот это именно то место. То есть переставлять ее легко. Вытянул, переставил в эту дырку, в эту. И каждый раз тупо прокатился и посмотрел. Ну вот для бензогенератора, скажем, то же самое. Вот это вот
вот в этом месте и надо искать мощность. То есть сам карбюратор я не крутил, не вертел, а именно вот здесь и ловил. То есть у меня центробежник отрегулирован, как я говорил. Раньше в это место вот так вот ставил линейку 12 миллиметров. То, что двигал, как бы. Это у меня штучка двигается. Ну, она у всех двигается. 12,5 миллиметров размер должен получиться. Главное, чтобы вот это совпадала у нас тема. Вот и все. То есть кочерга отрегулирована. А дальше уже, получается, надо вот этой пружинкой подобрать нам нужный момент. Ее не надо не вытягивать ничего. Нужно просто по дырочкам пройтись и узнать все-таки, какая нам нужна эта дырка. То есть переставил, прокатился, посмотрел, ага, прет, не прет. Надо бы еще туда-сюда. Ну, я на всех 5, 6 даже, на всех 6 отверстиях этих и проверил, как оно будет влиять. То есть вот как-то так. То есть не нужно в карбюраторе жиклеры менять. Я где-то видел, паренек, жиклеры давай менять в этом карбюраторе. Но это бесполезно. Вот ему казалось, что не хватает чего-то. А вот здесь она собака-то сырта. Дальше что у нас? Значит, перебрал я эту тему с крышкой. И после этого, то есть подшипники встали на место, появился более свободный ход. Появился стук в двигателе на холостом ходу. Чуть нагрузку даешь, либо газу, либо я просто свет включаю на генераторе, и звук пропадает. Сейчас я вам это дело продемонстрирую. Может, кто и скажет. Ну, скорее всего, подшипники на коленвалу, они там беззазорные, грубо говоря. Так вот, видимо, зазор-то все-таки появился на них. То, что крышка была смещена к низу. Там хоть миллиметр, но, видимо, дало о себе знать. И подшипники затерлись. И сейчас такой стучок. Как бы ни на что пока не влияет. Может быть, в масле только стружка будет. Вот надо вот этот момент оглядеть. Сейчас заведу. Послушаем. Вот звук слышим. Газую нету. То есть чуть-чуть газу даю. Звука нет. Газ бросил, звук появляется. Вот такая вот тема.
ходу никаких звуков как бы нету, когда разгон идет. А как сбрасываешь, так появляется. Сейчас вот прокатимся немножко, на ходу послушаем. Газ бросил. Чуть газу дал, звука не слышно. Вот это похоже. Это и есть, похоже, последствия сдвига крышки, то есть подшипники. Да, кстати, я внутрь заглядывал, шатун, все в порядке, то есть специально отворачивал. Отворачивал специально шатун, ничего я там не обнаружил, то есть с коленвалом, с шатуном все в полном порядке. Вот как-то так. Может, кто с этим делом встречался, может, что и подскажете. И где, если что, эти подшипники брать, вот вопрос. А так вообще нареканий нет. Придет, дай Боже. Еще вот эту вот пружинку-то подыграл. Все отлично. Ну, на этом, наверное, все.